Почему я закрываю Зефира дома, а не сажаю его, например, на цепь? Для тех, кто не знает, Зефирка вылезает у меня во дворе под воротами и уходит со спокойной душой гулять, либо бежит за мной, когда я уезжаю. А если оставить его на цепи, просто будет казаться, что здесь издеваются над собаками, либо происходит что-то нехорошее.